Согласитесь, но качество дорог все же, мягко говоря, оставляет желать лучшего. И для Харьковской области, по которой военная техника шла в АТО, это особенно актуально. Разве нет? Критиковать? Все критикуют дорожников. Справедливо, конечно, справедливо. Посмотрите, какие дороги. 30 лет. Как кого они могут устраивать? Никого. Смотрите, вся дорожная сеть у нас почти 10 тысяч километров фактически сформирована была после войны. Да, Харьковская область, если э, быть точным, там у нас получается 9627 километров. Делится на местную сеть, на государственную сеть. Но вся она была построена после войны. И за редким исключением фактически капитально не ремонтировалась. Лотали э, ямы и все. Ну, на евро там. Э, на евро. Окружную все правильно, окружную и на Киев построили. Но в 2012 году построили, до сегодняшнего дня деньги не получены. Да ладно. Как такое возможно? Нынешняя власть сейчас делает все для того, чтобы закрыть те долговые обязательства, которые возникли в 2012 тринадцатом году. Наверное, лет? мало кто знает, что на сегодняшний день за окружную дорогу, за. Э, те э, участки, которые были сделаны по дороге на Киев, э, ни копейки никто не отдал, не рассчитались. И э, вот это вот этот весь тягар лег на плечи нынешней власти. Как вам, кстати, работается с нынешним губернатором? Ну хотя бы в сравнении с двумя предыдущими. Э -э, сам по себе он очень системный человек-руководитель. Э -э, это видно. Ну, по, всем, по всему видно, как он выстраивает отношения, работу свою с подчиненными. С первого дня была поставлена задача определить программу развития дорожного комплекса нашей области. Знаете, сколько было программ до этого времени? Все программы утонули в рутине. А программа ⁇ это 3-4 направления. Были расписаны и 20, и 30, и 50 направлений. И все это нужно делать. Это правда. Но э, на сегодняшний день было определено фактически 4 ключевых направления. Первая, это дорога Чугуев-Меловой, Р07, которая ведет зону АТО в Луганскую область, которую мы сейчас. 54. Да, совершенно точно. Второе направление это дорога М03, Киев-Харьков, Довжанский, которая ведет на границу с Донецкой областью. Третье это дорога, которая соединяет две области, причем с такой интенсивной, интенсивностью, которая зашкаливает даже по киевской дороге это дорога харькова сумы которая была разбита в Щент. И на сегодняшний день мы ее восстановили, правда, в формате ямочного ремонта. Ну, это не страшно. Лиха беда начала. Это третье направление. И четвертое направление ⁇ традиционно окружная и э, дорога. М03 на участке от Харькова до границы с Полтавской областью. Евгений Маркович, можно подвести предварительный итог? Что было сделано вашей командой за этот год? Что мы сделали в прошлом году? Наверное, многие ездят на Киев. Интенсивность до 20 тысяч автомобилей в сутки. Это самая интенсивная дорога, участок этой дороги М03. И в пиковые нагрузки в праздники особенно количество и интенсивность доходит до 30 тысяч автомобилей в сутки. Понятно, что эту дорогу нужно не только ремонтировать, но и реконструировать, делать две полосы, делать дорогу первой категории. В прошлом году мы сделали красивейший въезд в область, наверное, все пользователи дорог знают, видят это, видели. Сейчас мы продолжили работу в этом направлении. В ближайшие дни я буду в Киеве, где за деньги международных финансовых организаций Мировой банк, Европейский банк реконструкции и развития. В пятницу будет презентация нашего проекта по реконструкции дороги М03 на участке в границе с Полтавской области до валок и обход валок это дорога первой категории. В этих условиях мы сделали полностью все проектные работы прошли экспертизу в Киеве и уже будем проводить презентацию в пятницу в 14.30 в Министерстве э -э, экономического развития. Это очень большое достижение в этих условиях. Мало того, э -э, хочу отметить, что лично по заданию Игоря Львовича, так оно и было, э -э, этот проект ускорился на территории нашей области где-то на два года. Почему? Все вы видите, что сейчас этот проект дошел до Полтавы. Там идут сейчас споры обходить Полтаву, проходить через Полтаву, обходить Чутово или через Чутово проходить. Это территория Полтавской области. По нашим предложениям и по заданию Игоря Львовича в Украптодор мы написали письмо, я выступил на техсовете и предложили для того, чтобы процесс немножко ускорить, мы открыли и открываем Второй пусковой комплекс на границе от э, Полтавской области до Валок и обход Валок. То есть работы организовываются параллельно. Таким образом, где-то на два года мы ускоряем процесс. То есть это как бам, дорога строится с двух концов? Ну, она как бы не с двух концов, а с Полтавы идут до границы с Харьковской области, а в это время мы не ждем, пока они дойдут. Мы начинаем свой проект и доходим 25 километров до Валак и фактически 12 километров вокруг Валак. Тем более, что вся документация готова. Из э, того, что мне пришлось общаться с э, комиссией вот Мировой банка, Европейский банк реконструкции и развития, они работают у нас с 2010 года. И мы с ними работали почти неделю. Они отметили следующее, что такой организации, как в Харькове, э, они не встречали. И что же им так понравилось? Когда проходит реконструкция такой дороги, э, то необходимо в каждом населенном пункте, где проходит дорога, провести громадские слухания. Общественные как там, ну, русском, общественные слушания. Да. Общественные слушания и э, люди должны э, выразить свое отношение к строительству этой дороги или к реконструкции. В Полтавской области э, очень большие проблемы, а потому что дорога проходит через паинь. дорога проходит через частные владения, через земли. У нас аналогичная ситуация, но опять благодаря взаимодействию обла администрации, рай администрации, Валковский район, Коломасский район, это точно надо отметить. Э, у нас Фактически, почти за два месяца мы прошли этот трудный участок. Сказать, что это было просто, это ничего не сказать. Но этим нужно было заниматься в ручном режиме. И сейчас мы фактически вышли на финишную прямую проведение тендерных процедур. Планируем в этом году начать фронт работ. Нам осталось определить время тендера. Я думаю, он будет август-сентябрь. И затем определяется победители этого тендера и э, начинают разворачиваться работы. Поэтому э, задел будет положен в этом году этого для нас судьбоносного проекта. Какие суммы выделяются банками на строительство? Исходя из э, интернет-данных и те данные, которые у меня есть, то э, Мировой банк на этот проект, он выделяет и на территорию Полтавской области, и на территорию нашей области и там еще ряд территорий по сети Украины, речь шла где-то порядка 500 миллионов евро, плюс-минус. Какая часть пойдет э, к нам? Это зависит на самом деле от нашей организованной работы. Поэтому я не отпускаю этот проект, а очень активно работаем. Поэтому я повторюсь, что презентация у нас будет в пятницу, я там буду лично. И у нас, я думаю, все получится.